Це ініціатива взагалі нашого креативного студента Романа Жаріхна. Ми просто займаємось його реалізацією. Як ви бачите, це перша наша, перший наш захід. Ми його проводимо. сподиваюсь не в невостание, как це будут занятия регулярно проходят раз на тиждень. Сбираться будемо, як по аудиторіях, так і на яких нибудь лабораторных э, таких практикумах. Как правило, мы можем попасть под арт либо на улице, либо в транспорте, либо в доме. Если на улице, ни в коем случае не прятаться под дома, под транспорт, мелкие сооружения, потому что чем навеснее здание, тем больше оно... большинство что это дополнительные осколки, дополнительные ранения. Если же в доме у вас достигла Такое несчастье, то лучше как можно дальше от окон, от э, всех стен, которые пластиковые, слабые, выше уровня подоконника не подниматься и не паниковать. Есть так, пару таких э, правил, как можно себя успокоить. Можно начать считать либо выстрелы, либо начать считать время, когда не выстрелы. Это не только успокоит вас, но еще поможет сориентироваться. Есть примерно уже набросок тематик лекций, будем планировать каждую тему разобрать вот, в деталях. И на, как на теории, так и на практике. Покажем, как на подручных средствах вынести, соорудить настилки, элементарные средства перевязки, медикаменты, которые необходимо с собой брать. Если же это, например, по огневой подготовке, то есть покажем людям, как разбирать автомат, как с ним относиться, как с ним правильно стрелять, целиться. На справе с проект. как бы все... Всі витрати будуть покриватись і за рахунок коштів бажаючих. Ну власне, якщо людина захоче виїхати на полігон, постріляти, то вона просто робить повний внесок, якби є тримає право на це. Так, тоді максимально. Ввиду последних событий актуально послушать подобные лекции, как бы узнать, как, как вести себя в случае там, экстренных ситуаций. В любом случае это будет полезно всем Время и нашли. не будет, во всяком случае, лишним. Я думаю, что 95% граждан этого не знают ничего. И то, что учили там в школах, но если еще в Советском Союзе обучались, то да, молодежь ничего не знает. Вообще ничего.